Здравствуйте. Город Владимир в свой исторический период хотел реализовать идею об объединении удельных княжеств на Руси. Возможно, не пришло еще время. Сейчас Владимирскому региону предоставлена такая возможность реализовать свою идею, только другого уровня и в новом инновационном формате. Город Костерево, в котором мы находимся, и находится этот город на территории Владимирской области, расположен на стыке двух институтов. Город Москва, государственная светская столица, и город Владимир, духовный центр страны. Город Костерево хочет реализовать свою особую историческую миссию. И заключается она в том, чтобы мы создали информационную международную площадку взаимодействия сфер, куда со всего мира приезжают лучшие научные специалисты, целители, религиозные политические деятели для передачи экспертизы и обратной связи, для выстраивания новой концепции по взаимодействию между людьми, странами и континентами. Для реализации данной идеи нужна соответствующая команда. При формировании данной команды возникли определенные сложности. По личному опыту могу сказать следующее. То, что сейчас мы разрабатываем новый подход, инновационный подход в разрешении данного вопроса, который направлен на взаимодействие лидеров среди лидеров в команде. Потому что в вписанной истории мы знаем, что всегда лидеры ликвидировали друг друга. Заключается наша идея в нашем, скажем так, учении в том, что мы пытаемся создать платформу, базу. И от этой базы уже каждый будет развивать свое направление, будучи специалистом в данных вопросах. Далее у нас возникла такая идея о социальном донорстве. Возможно, кто-то эту идею еще и придумал помимо нас. Но тем не менее, факт имеет место быть, что социальный донор – это человек, который отдает что-то общественно полезное либо человеку, либо обществу. По сути своей, это тот же доброволец, но в научном формате. Спасибо.